костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Ой, как болит, ой, ноет как. Я изножу его, и все тебе не так. Да по ниточке, помаленечку добилась тебя, как птица семечку. Ты на светофоре, а я просто прохожий. Видимо, люди в поисках себе похожих. Разглядел тебя среди тысячи костров, ну и наломали дров. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Мое нетрезвое сердце вроде бы стало биться, но что-то не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом допивает виски. Скажи, что чувствуешь, я так хочу тебя сделать счастливой. Ты не пытаешься быть кем-то, говори красиво. А хочешь помолчи, а хочешь потанцуй. Зачем мы развели костер, который вновь задуем? Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. И все же решил сделать разбор на песню «Костер». Может, кому-то понравилось, кого-то прикольнула эта песня. Чтобы потом снова не возвращаться назад, не переснимать разбор, делать, опять будете ждать. Решил сразу же сделать разбор. Итак, давайте. Я ее исполнил вот на этой тональности. Это у нас получается 7-й лад, зажимаем полностью 7-й лад. На 8-м ладу зажимаем 2-ю струну. На 9-м ладу 3-ю и 4-ю струну. Второй аккорд. Этот же аккорд, только опускается на 9-й лад. 9-й лад, 10-й, 11-й лад. 10-й лад 2-я струна, 11-й лад 3-я и 4-я струна. Третий аккорд. Третий аккорд у нас снова на 7-м ладу. 7-й лад полностью зажимаем. 8-й лад пустой. И 9-й лад 5-я, 4-я струна. Руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи. Поднимаемся на 3-й лад. 3-й лад зажимаем, 4-й лад. Это у нас 3-я струна, 5-й лад, 4-я и 5-я струна. Вот этих 4 аккорда. Теперь давайте рассмотрим на более легких аккордах. У нас первый аккорд. Вот он.
костер и тишина. Руки твои греют меня, все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной, я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Значит, первый аккорд у нас первый лад, первая струна, второй лад, третья струна и третий лад, вторая струна. Это первый аккорд. Второй аккорд. Второй лад, пятая и четвертая струна. Пятая и четвертая струна, да. Только костер и тишина, руки мои греют тебя, все разбрелись. Первый лад, вторая струна, второй лад, третья и четвертая струна. Это третий аккорд. Четвертый аккорд. Нажимаем первый лад, второй лад, третья струна и третий лад, четвертая и пятая струна. Опять-таки же можете убрать указательный палец и поставить его на первый лад, на вторую струну.